У нас там была такая наука, история, э, военно-морская история. И чтобы получить зачет, нужно было написать реферат. И мой преподаватель, капитан первого ранга Лехович, э, предложил, узнал, что я из города Николаева, даже не предложил, он мне сказал, сам Бог тебе велел писать о Николаевском десанте. Тема, Валерия Ивановича Цыганова. Если в батальоне было 892 человека по штату, э, а через годы войны прошло где-то 1300, то есть были потери, были убиты, ранены и так далее, это самое... В э, большей сложности прошло через батальон 1300 человек. То я собрал данные на 910 человек. 303 погибших, пропавших без вести смысл описания военных действий. Настолько это трепетно, и, вы знаете, это даже трудно передать. Вот настолько это тяжело для нашей семьи. Сергей Иванович собирает, изучает.